2 миллиона лет до нашей эры. 3 величайших хищника на континенте Северная Америка сражаются за превосходство. Среди этих убийц на добычу охотится двухметровая нелетающая птица. Ее название говорит само за себя. Это ужасная птица. Скоро этот монстр оживет, когда мы воссоздадим механизм его убийственной атаки. Мощный удар. Это как очень острый шип на молотке. Рубит, крушит и разбивает. Это ужасная птица и гигантское чудовище. Гигантские чудовища, ужасная птица. Но что делало ужасную птицу такой страшной? Во-первых, она возвышалась над соперниками, ходила на двух ногах и весила 136 килограммов. Во-вторых, она не вредила себе и часто использовала необычное мощное оружие. Острый, как бритва, клюв. Но это лишь две причины могущества ужасной птицы. Полагаю, название отражает наше представление об этих животных как зло. Вроде серийных убийц. — 58 миллионов лет это существо господствовало на континенте Северной Америки. Единственный период в истории нашей планеты, когда здесь господствовали птицы. Каким образом эти внушительные существа достигли беспрецедентного успеха, а потом вдруг просто исчезли? В наши дни аналогов этих гигантских хищных птиц не существует, и поэтому их гибель еще более трагична, по крайней мере для ученых. Они пытаются выяснить причину рассвета и падения ужасной птицы по крупицам, собирая оставшиеся миллионы лет назад доказательства. При изучении вымерших животных главная проблема заключается в том, что от них остались лишь горстки костей, они не могут говорить сами за себя в полной мере. Ученые проследили истоки смертоносных способностей ужасных птиц до эры динозавров. И выяснили, что ужасная птица, известная также как Фораракас, являлась близкой родственницей тираннозавра. Эти животные произошли от динозавров и унаследовали их весь исследовательский образ жизни, который встроен в их ДНК. Как и тираннозавр, ужасная птица подкрадывалась к добыче, стоя вертикально. Существует бесспорное сходство, у них были мощные ноги, острые мощные когти на пальцах. Как и тираннозавр, птица забивала своих жертв, используя в качестве оружия массивную голову. Здесь мы видим клюв, который оканчивается очень острым крюком. И если посмотреть на верхнюю часть черепа, то можно найти зоны прикрепления мощных мышц, позволявших наносить удары с поразительной силой. В то время Южная Америка была островом, отрезанным от остального мира. Затем 5 миллионов лет назад произошло извержение десятков вулканов. И планета начала меняться, превратившись в результате в новый мир.
Из морских глубин поднялась полоска земли, и впервые за миллионы лет мостик суши соединил континенты Северной и Южной Америки. Сегодня мы называем эту землю Панамским перешейком. И в результате так называемого великого американского переселения животные отваживались проходить по этому мостику. Среди тех, кто отправился на север, были ужасные птицы, которые за 58 миллионов лет эволюции приобрели статус суперхищников. После миграции, длившейся несколько тысяч лет, птицы добрались до нового места обитания, и их ареал распространился до современной Флориды. Здесь их ждало изобилие добычи. Но эта пища гурманов подавалась в очень суровых условиях. Ужасная птица невольно проникла на территорию двух одинаково сильных и решительных соперников. Саблезубых кошек и волков. Они попали в группу животных, которые занимались одним и тем же, преследовали и убивали крупную добычу. Кошки и волки не собирались уступать господство агрессивному новичку. Так начался конфликт, которому удалось разыграться лишь единожды в истории планеты. 3 вида животных. 3 превосходных хищника. Но выживет лишь один. Лучший способ понять, почему выжил лишь один из них, это изучить повадки современных двойников. Серые волки, которые являются потомками волков Эдвардсона, живших во времена ужасных птиц, демонстрируют то, как далекие предки общались 2 миллиона лет назад. Львы Серенгети показывают охотничьи стратегии северноамериканских саблезубых кошек. Это битвы, которые происходили на доисторических равнинах Северной Америки. Их ждала легендарная борьба за выживание или голодная смерть. В итоге останется только одно из этих великолепных животных. Мы знаем, что победили волки. Нам предстоит узнать, почему. Используя передовые научные технологии, мы вдохнем новую жизнь древнего монстра. Мы снимем с него шкуру и заменим мышцей, создав механическое существо с пневматическим приводом. С острым клювом, который будет летать с головокружительной скоростью. И узнаем, как скорость и мышечная сила, которая обрушивали этот клюв, делали эту птицу живым смертоносным оружием. Биомеханическая система ужасной птицы уникальна. В нашей линии существует хищников, способных использовать этот метод убийства. Мы создали механическую систему ужасной птицы, теперь сможем воспроизвести эффективность при нападении на добычу. Скоро ужасная птица вернется и нанесет очередной удар. Ужасная птица, к чуду эволюции, вылупилась из теплого гнезда. Прямые потомки динозавров, с острым, как бритва, клювом. Более опасным орудием убийства, чем есть любого из современных хищников. Однако этот совершенный хищник оказался недостаточно совершенным, чтобы выжить. И когда мы рассматриваем оружие из ее арсеналов, тайна только усиливается. В то время пищи было достаточно, и 3 лучших хищника претендовали на одно и то же.
обед. Однако успех сопутствовал тому, что пользовался самой эффективной стратегией погони и был достаточно выносливым. И тогда сейчас добыча настолько приспособилась ускользать от преследователя, что половина всех нападений закончилась провалом. Некоторые хищники, например волки, полагаются на способность выдерживать долгое преследование. Хищники, которые преследуют жертву, такие как волк, просто пытаются измотать жертву. Они пробегают по 80, 100, 110 километров за раз. Также успех волков зависит от совместных действий. Волки — социальные охотники. Стая одновременно нацеливается на нескольких животных, то начиная атаку, то отступая. Охота в стае позволяет волкам убивать добычу, которая значительно крупнее их. В отличие от волков, кошки не могут похвастаться выносливостью. Их козырь — подкрадывание к добыче из засады. Они выбирают место, где собираются другие животные, например, у водопоев. Кошка подходит к водоему, например, любому озеру, прячется в траве неподалеку и ждет чрезвычайно терпеливо, как они умеют это делать. Во время долгого ожидания саблезубая кошка дремлет. И часто слышит свою добычу раньше, чем увидит ее. Внезапность позволяет кошкам подкрадываться и неожиданно нападать. Но ужасная птица гораздо более гибкий охотник. Она может устраивать засады и выдерживать долгие преследования, как волк. Выносливость необходима для бега на длинные дистанции, запрограммированного у него в ДНК. У птиц поразительный дыхательный аппарат. Воздушные мешки расположены по всему телу. Они обладают замечательной способностью извлекать кислород из воздуха. Можно вспомнить перелетных птиц, которые преодолели по несколько тысяч километров за раз. Они должны иметь возможность постоянно снабжать кислородом летательные мышцы. Исключительная вместимость легких также встречаются у таких летающих птиц, как страус. Это одно из самых быстрых животных на планете, способных развивать скорость около 65 км в час. Телосложение страуса, начиная от шеи, поразительно напоминает ужасную птицу. У животных бегунов мышечная масса сконцентрирована в районе бедра. Именно здесь находится большая бедренная мышца, но ниже от колена до лодыжки мяса не слишком много. Здесь проходят сравнительно небольшие мышцы. Тем не менее, страусы не хищники, и голова у них маленькая, весит примерно полкилограмма. Для сравнения, голова ужасной птицы весила больше 9 килограммов. Именно здесь находится решающий фактор, который делает ужасную птицу таким эффективным хищником. Позднее, впервые за 2 миллиона лет, мы покажем, как ужасная птица нападала. При помощи дизайнов спецэффектов орудия Мачинги палеонтолог Эрик Снейвери воспроизведет механизм этого удара. Удар должен быть максимально мощным. Она всаживала клюв в плоть жертвы и снова поднимала голову. При необходимости она могла наносить удар за ударом. Из работы с современными хищниками Эрик знает, откуда шли мышцы плеча и куда они крепились в основании черепа.
Эти мышцы будут заменены пневматическими поршнями. Нам надо только подключить воздушный компрессор, и все будет работать. И измерить силу убийственного удара. Благодаря современным технологиям мы можем наблюдать эту молниеносную ударную силу. Если птица бегала со скоростью 50 км в час, то насколько быстро она наносила удар. Благодаря замедленной съемке мы можем растянуть время. А Джефф Флиппер, Марк и Мэтт Кирли точно знают, чего искать на этих кадрах. Тем не менее, одно дело иметь на вооружении такое грозное оружие, совсем другое оказаться достаточно близко, чтобы его использовать. Северная Америка 2 миллиона лет назад. Как этот великолепный хищник, эта остроглазая птица с инстинктами убийцы приближалась к добыче достаточно, чтобы наносить удар. Она охотник-одиночка. Легкое движение приводит птицу в действие. Один из самых главных моментов для любого хищника – движение. Это инстинкт. Если что-то движется, надо догонять. Важный момент для понимания исчезнувших живых существ – как они выслеживают добычу. Но в случае с ужасной птицей эту информацию трудно раздобыть. В отличие от волков или саблезубых кошек, современных двойников ужасной птицы нет. Их ближайшие сородичи меньше их в 100 раз. Хищные птицы. Вот почему палеонтолог Эрик Снаври изучает этих некрупных, но мощных птиц, чтобы больше узнать об ужасных птицах. Я выбрал их в качестве объектов к изучению эволюции, повадок и охотничьих стратегий крупных хищных птиц прошлого. Один из объектов Эрика – ястреб. Они различают больше спектров цветов, чем люди. Также у них высшая плотность светопоглощающих клеток сетчатки, то есть они могут улавливать малейшие движения. Ястреб замечает белку задолго до того, как ничего не подозревающая жертва это осознает. Когда ястреб ныряет вниз, он может не сводить глаз с цели, не в зависимости от того, насколько быстро движется. Может, ужасная птица наблюдала так же, как ястреб? Профессор анатомии университета Огайо Ларри Уитмер знает способ, как проникнуть в голову ужасной птицы. При помощи компьютерного томографа он исследует окаменелости возрастом миллионов лет. У нас есть череп ужасной птицы, который мы просветили насквозь, чтобы увидеть, какова структура мозга. И мы можем пристально изучить мозг, полностью убрав череп. И можем увидеть мозг крупным планом. Сканер выдает изображение мягких тканей, которые когда-то находились в черепе. Отлично. Теперь мы видим, каким был мозг, как проходили кровеносные сосуды и нервы. Способность взглянуть на мозг птицы дает возможность представить нам их повадки и способности. Несмотря на то, что мозг ужасной птицы был крупнее, его структура такая же, как у ястреба. Здесь проходит участок мозга, так называемые зрительные доли, где обрабатывалась визуальная информация. Например, мы видим, что в обоих случаях зрительные доли увеличены в размерах, и можем предположить, что зрение имело большое значение. Томограф показывает, что у хищных ужасных птиц было кое-что общее. Меня особенно поразил большой размер верхней части головного мозга, который отвечает за когнитивную способность и решение проблем. Что давало ужасной птице огромное преимущество во время охоты. Хищнику надо решать проблемы, которые создает для него добыча.
Быть хитрым. Быть способен обойти любые защитные средства, которые есть у добычи. Так что ужасная птица или фараракас было достаточно умна, чтобы планировать атаку. Например, где находится добыча относительно дерева и как попытается ее поймать. Они, должно быть, очень хорошо осматривали горизонт, глядя в сторону охвата довольно широкое поле зрения. Благодаря этому фараракас имел превосходство над добычей. Но у него было и другое преимущество. Можно о многом судить, изучая охотничью технику другой современной хищной птицы — совы. Оберон — виргинский филин. Для него слух намного важнее зрения. Совы обладают исключительной способностью слышать направление, откуда идет звук. Они отлично определяют местонахождение добычи исключительно на слух. Им даже не нужно полагаться на зрение. Все вполне понятно, если вспомнить, что совы охотятся по ночам. Ужасные птицы не охотились ночью, но они тоже использовали слух во время охоты. За слух отвечает отдел мозга, который расположен вот здесь, в нижней части, которая была удлинена, хорошо развита у этих ужасных птиц. Что позволяет предположить, что слух был очень важен для них. Возможно, они использовали его, чтобы находить добычу, слушая звуки, которые издавала добыча в своей среде обитания. Судя по томограмме, уши этой птицы хорошо служили в среде, где она не могла увидеть добычу. Слух ужасной птицы позволял ей распознать добычу среди едва различимых звуков. Звуков, которые раздавались по лесной и неровной среде обитания. Отличные слух и зрение позволяли ужасной птице находить добычу. Но не менее важна была способность ее преследовать. Только представьте, каково было спасаться бегством от такого преследователя. Ужасные птицы бежали быстро, но прямо к вымиранию. Хотя и не без борьбы, жестокой и безжалостной. Ужасная птица принимала участие в этих битвах, вооружившись секретным оружием. И сейчас, спустя почти 2 миллиона лет, эти секреты будут раскрыты. Фараракас — ужасная птица. Чудо эволюции. Высший хищник. Сейчас на Земле не существует ничего подобного. 3 самых развитых высших хищника живших 2 миллиона лет назад. Волки, саблезубые кошки и ужасная птица. Остался только один. Выжил сильнейший. Волки, преследуя добычу, нацеливаются на самые уязвимые ее места. В задней части ноги проходит большое сухожилие. Они попытаются прокусить это сухожилие, чтобы остановить животное, которое больше не может бежать. Когда добыча начинает спотыкаться и паниковать, внезапно сами волки оказываются под угрозой. Теперь им надо вонзить зубы в эту легающуюся, брыкающуюся массу. Это то же самое, что сунуть лицо в вентилятор. Волки преследуют добычу, нанося ей неглубокие раны, из-за которых животное истекает кровью. Это медленная, мучительная смерть.
Для сравнения, саблезубые кошки могли быстро расправиться с добычей. Они вонзали свои клыки в уязвимую часть шеи с нижней стороны, где проходят все основные жизненно важные системы, такие как трахея, еремная вена и сонная артерия. Затем наклоняют голову вниз. Одновременно они тянут челюстью вверх и назад, выдирая целый кусок горла вместе со всеми внутренностями. Как ни странно, эти смертоносные зубы были чрезвычайно уязвимы. Обратите внимание на удлиненные верхние круги, которые находятся в передней части челюсти. Если повернуть их вот так, то вы увидите, насколько они узкие. Становится понятно, что они довольно узкие и уязвимы, и ломаются при боковом ударе или нажиме. Поэтому они должны были очень прочно удерживать свою добычу, обездвиживая ее одним или двумя убийственными укусами. Вероятнее всего, область горла. И волки, и саблезубые кошки разработали очень эффективный метод убийства. Но ни один из них не мог сравниться со способностью птиц наносить суперудар. Чтобы убить добычу, они резко наклоняли шею, обрушивая на жертву кончик клюва. Это как острый шип на конце молотка, только представьте себе такое. По всей вероятности, ужасные птицы наносили удар движением, подобное тому, которое используется современными хищными птицами. Те птицы, с которыми я работаю, наносят удар кончиком клюва. Но у летающих хищных птиц есть преимущество. Они могут начинать атаку с высоты сотен метров. Заметив добычу, они складывают крылья и пытаются очень быстро нырнуть на жертву. Когда ястреб падает на жертву, он развивает скорость до 200 км в час. К моменту нанесения удара его сила просто колоссальна. Могла ли нелетающая птица достигать той же силы удара с уровня Земли? До недавнего времени мы могли только представлять, как выглядел удар ужасной птицы. Но сейчас в беспрецедентном эксперименте Эрика Руди, чтобы воссоздать смертельный удар, будут использовать механический клюв. Для измерения мощи удара Эрика Руди пригласили команду искривления времени канала Discovery, оператора Джефф Липпенмана и Мэтта Кирри. Они заснимут убийственный удар ужасной птицы на высокоскоростную видеокамеру. Как дела, Руди? Джефф, как ты? Рад видеть, как дела? Ну что у нас есть? Ужасная птица. Отлично, значит без крыльев, только шея и голова. Давайте ее вытащим. Неплохо. Вносим. Аккуратней. Переступайте. Во время нападения ужасная птица наносила роковой удар в долю секунды. Птица запрокидывала голову, слегка поднимая кончик клюва. Одним мощным ударом клюв перебивал позвоночник жертвы. Или птица вонзала клюв прямо в череп. Первый тест — сочная дыня, консистенция которой поразительно похожа на серое вещество в наших головах. Все готово? Удар готово? Вот так, отлично. Давайте посмотрим. Это в 30 раз медленнее нормы. Хотите посмотреть? Вот так. Супер. Никаких шансов. Абсолютно. Она обычно целилась в череп. Да, но также била в область ребер, лежала рядом с добычей, наносила удар куда придется, чтобы свалить свой обед на землю. Но если ужасная птица целилась в голову, то ее удар мог раскрошить череп. Давайте попробуем на черепе млекопитающего. У вас есть? Скажите, когда будете готовы.
Что случится, когда клюв попадет в череп? Отойдите подальше, чтобы осколки не попали. Может, он просто выйти? Ну, мало ли, осколок отлетит. Скажите, когда будете готовы по сигналу. Отлично. Получилось. Здорово. Препятствие даже не остановило клюв. Да его вообще ничего не остановит. А ведь мы фактически говорим о ногтях. Клюв состоит из кератина. Такого же, как на ногтях, чрезвычайно толстого кости, который может при этом затачиваться и со временем превращаться в супермощное оружие. Да уж, фатальный удар. Каждый удар фатальный. С метровой высоты удар причиняет такие же повреждения, как ныряющий с неба ястреб. Клюв ужасной птицы был чрезвычайно мощным оружием. Здесь решающую роль играет сочетание нескольких моментов. Во-первых, клюв очень острый. Кроме того, он массивный, поэтому в любом случае обладает колоссальной сильной инерцией при замедлении. Я вообще не заметил ни малейшего изменения в скорости. Только что был произведен один из методов убийства ужасной птицы. Осколки черепа, как шрапнель, влетают в мягкие ткани мозга. Кроме того, если подумать, эта птица мчалась со скоростью 50 км в час, плюс ее клюв двигался в той же скорости, в сумме это 100 км в час. На момент нанесения удара таким образом, если она атаковала объект, который не удалялся от нее, то удар был значительно мощнее. Но убийство жертвы — это лишь часть охоты. Не в зависимости от того, насколько быстро и эффективно происходит убийство, птице надо еще съесть жертву. Здесь и начинаются настоящие опасности. Чем больше времени находится на то, чтобы напасть на добычу и съесть все, тем более вероятно, что появятся другие хищники. Посмотрим на челюсти и зубы плотоядных, таких как саблезубая кошка. Они идеальны для убийства и разрывания плоти. Один из преимуществ наличия клыков — возможность быстро убить жертву. И меньше шансов привлечь других плотоядных, поскольку чем быстрее это происходит, тем меньше шума. И можно дольше поедать добычу, прежде чем другие заметят, и убийцы захотят стащить. Как следствие, у плотоядных редко бывает время насладиться едой. Существует термин, который обозначает воровство у кого-то обида. Клептопаратизм. То есть это воровство и паразитизм в одном, потому что добыча отбирается у другого. Любые признаки борьбы предупреждают других о возможности, да и запах смерти разносится как звонок, приглашающий к обеду, на котором будет подано свежее мясо. Несмотря на свою вороватую натуру, кошкам довольно сложно прятаться от голодной птицы. Возможно, ужасная птица была какое-то преимущество, потому что кошки не могли подобраться к ней сзади. Так что ужасная птица, возможно, приближалась и пыталась запугать саблезубую кошку. Возможно, ужасная птица производила сильное впечатление. Она стояла вертикально, и кошке приходилось смотреть на нее сверху вниз, в то время как птица с огромным клювом смотрела на нее сверху.
Утрата с трудом завоеванного мяса — неприятность для любого хищника. Волки настолько боятся лишиться своей добычи, что успешно поглощают ее. Стая может до костей обглодать тушу оленя всего за 20 минут. У них пара так называемых плотоядных зубов, которые работают как ножницы, буквально разрезая мясо. Они орудуют ими как ножницами. Но ужасной птицы зубов не было. Чем же компенсировался этот вопиющий недостаток? Для некрупной добычи эта огромная птица использовала ту же стратегию, что и совы. Заглатывала целиком. Существо вроде Фараракаса могло, возможно, поглотить добычу размером с питбуль-терьера, протолкнув его в глотку. Проглотить грызуна размером с питбуля — верх коварства. Возможно, жертва была еще жива, когда мощные мышцы шеи крушили ее. И смерть наступала глубоко в глотке. Но когда птице удавалось раздобыть более крупную добычу, то ее нужно было разделать без зубов. И тогда она ела примерно так же, как делают современные ястребы. Ястреб удерживает извивающуюся добычу когтями, разрывая плоть клювом. Как и ястребы, ужасной птице должен был эффективный способ разрывать плоть. У нее был не только вот этот вот шип спереди, чтобы отрывать куски мяса, но и режущая кромка с обоих боков клюва. Птица отрезала определенные куски мяса, которые могла была проглотить. Вот так. Все, что мы узнали об ужасной птице, покажет, почему она была таким эффективным хищником. Охотничьи навыки, способность выслеживать жертву, убийственная мощь и аппетит были на высшем уровне. Но потом ужасная птица исчезла. Что же с ней случилось? Ужасная птица проявила себя великолепным и смертоносным хищником. Крупнейшая плотоядная птица, когда-либо жившая на планете, время которой в конце концов истекло. Причину тому можно найти в одном-двух моментах. Для хищника очень полезно быть далеким родственником тираннозавра. Ужасная птица, как ни тот другой, владела своим орудием, быстро расправляя жертву одним мощным ударом. Ну, у этого вымершего животного было тоже уязвимое место, что и у динозавров. Она откладывала яйца на земле. Возможно, ужасные птицы не были социально организованы и делились только на самцов и самок. Но не стоит забывать, что они откладывали яйца, которые нужно было высиживать. И такой способ размножения ставит потомство под угрозу. Гнездо расположено на земле как маяк для вороватых плотоядных. С точки зрения птицы это очень плохо, потому что в гнезде их следующее поколение. А вот для волка отлично, потому что яйца очень вкусные.
Волки, будучи более социальными животными, могли лучше защищать свое потомство. У них было еще, кроме того, у них было еще одно мощное оружие, гарантированное им выживание. Они бродили стаями. Члены стаи общались друг с другом незаметно, но действенно. Будучи одиночкой, птица не имела другого выхода, кроме как проявлять твердость. И вскоре в стае раздавался хруст от грызущих кости зубов. Кульминация эволюции пернатых угасла, и вскоре за ней последуют остальные представители вида. Может быть, их закат был неизбежен, потому что птицы-одиночки не могли соперничать с социальными животными. Можно ли сказать, что волки, как млекопитающие по своей природе, лучше и более приспособлены, нежели ужасные птицы? Возможно, они были более конкурентно способны и более эффективнее ловили и убивали добычу, благодаря тому, что жили в стае. Несмотря на острое зрение, поразительный объем легких, шею, предназначенную на нанесение мощных убийственных ударов, и острый, как бритва, клюв, этот совершенный хищник исчез. Ученые не могут доказать, стали ли волки единственной причиной вымирания ужасных птиц. В качестве других причин называются климатические изменения, исчезновение достаточных источников пищи. Тем не менее, волки на какой-то период саблезубые кошки пережили ужасных птиц. Однако позже саблезубые кошки присоединились к списку вымерших существ. А вскоре после этого закончилось господство волков. С исчезновением птицы-монстра освободилась ниша для других двуногих хищников. Прошло только миллионы лет, прежде чем каждый из них сделал шаг вперед и заполнили пустоту. На сей раз это существо, способное к социальному поведению и охоте в стаях. Современное смертоносное существо, которое ходит на двух ногах, не имеет перьев. И сейчас мы правим на планете. По крайней мере, пока.